Отряд российских боевых кораблей Северного флота прибыл на Кубу в порт Гаваны. Это в 160 километрах от Ки-Уэста, штата Флорида, где расположена американская военно-морская авиационная база. Поэтому неудивительно, что США внимательно следит за всеми маневрами россиян у берегов Кубы. Ожидается, что российские экипажи пробудут там до 17 июня. Среди боевых кораблей, которые прибыли в порт Гаваны, фрегат «Адмирал Горшков». Это носитель высокоточного ракетного оружия большой дальности, в том числе гиперзвуковых противокорабельных ракет «Циркон». Также атомная подводная лодка «Казань», танкер-снабженец «Академик Пашин» и спасательный буксир «Николай Чикер». Согласно заявлению Кубы, эти корабли не несут ядерного оружия и не представляют угрозы для региона. А подобные маневры являются стандартной практикой для военно-морских подразделений дружественных Гаване стран.